Чё? И что говорить? Если хотите вылечиться от кашля, сварите картошку и дышите. Закутайтесь теплым покрывалом, И сколько раз так надо делать? пока кашля не будет. Вот так вот это делается. Варится вот так вот картошка. Вот так вот накрываемся покрывалом. И дышим. Дыши. Ну и примерно минут 5. А еще, чтобы было лучше, пьем таблеточки.